Так, короче, вот как-то вот так вот я рукой брал, вниз тянул. Вот так. А этой вот сюда вот так вот поджимал. Вот так вот чуть-чуть ее подогнул. Вот. Что-то типа этого. Короче, принцип поймешь. Посмотришь, как салазка идет. За счет этого, что она чуть-чуть как подогнулась и уменьшилась, ее стало как туда прижимать больше.